И как с представителями от компаний, так и самое главное уход на людей, которые имеют отношение, непосредственное отношение к стартапам. И сейчас я представляю как раз один из таких стартапов, который занял третье место, да, если я не ошибаюсь. Нет? нет? У специальная номинация. Специальная номинация была. Вы знаете, что Одесса очень необычный город, у нас летают даже слоны. Fly Elephant, нет CEO. Да, да, да. Ребята? Все, я слушают. Итак, я сейчас расскажу про свой стартап, который вот относительно недавно был запущен уже как стартап, но само его создание началось еще в университете, когда я работал над своей темой, и как дипломная фактически тема выросла в что-то более серьезное. Что же мы делаем? Мы делаем креативную лабораторию для научных сотрудников и инженеров. Основная наша функция, которую мы пытаемся сделать, это автоматизировать те процессы, с которыми научные сотрудники, инженеры, зачастую достаточно часто сталкиваются, и тем самым мы хотим им помочь сэкономить время, чтобы они больше фокусировались на своих задачах фактически интеллектуальных. У нас достаточно большая... Инфраструктура для этого построена. Мы собрали в рамках этого сервиса разные каталоги, специализированное ПО, собрали разные вычислительные ресурсы, собрали алгоритмы и шаблоны, чтобы ускорить и облегчить разработку разных вычислительных программ. Мы строим вокруг этого достаточно сильное комьюнити, чтобы вы не просто могли разрабатывать, вы могли найти кого-то, кто вам бы помог в разработке вашего проекта. Фактически с помощью этого сервиса можно запускать и проводить выполнение задач, написанных на C ⁇ Java, R вы можете как раз используя готовые шаблоны ускорять свою разработку, используя уже готовое, а также это все дело публиковать в интернете как сервис. То есть фактически сегодня существуют сервисы, которые вам позволяют в несколько кликов создать простую веб-страницу. Здесь же вы в несколько кликов фактически можете создать свой биг дата сервис или сервис по проводу каких-то данных или каких-то вычислений. Но это было, это уже есть сейчас, над этим мы работаем и это мы развиваем. Но с чего это все начиналось и как это все происходило? Все это начиналось с маленького кластера, который был собран на пятом курсе в лаборатории. Затем в аспирантуре мы получили тему и получили более серьезное оборудование, мы начали работать с передовыми технологиями, мы одни из первых в Украине начали использовать нас на университетском кластере облачную инфраструктуру, и тем самым мы смогли запускать на том железе, которое у нас было, несколько задач. Но был, была проблема очень достаточно серьезно. У нас есть наши научные задачи, у нас есть большие формулы, и нам нужно как-то это все дело посчитать. И, Выполнить. Простая, так, алгоритм простой задачи по научным исследованиям, как вы, наверное, знаете, приблизительно следующего образа. Мы сначала разрабатываем математическую физическую, физическую модель, затем мы эту модель программируем, затем мы настраиваем программное обеспечение и вообще весь комплекс, где-то все будет выполняться. В нашем случае мы использовали облако, и нам нужно было действительно под каждую задачу фактически настраивать все. Дальше мы это все дело, наш код заливаем на подготовленную инфраструктуру, тестируем, запускаем, получаем результат в чистом виде. И теперь нам нужно этот чистый вид скачать, потом обработать с помощью определенного сорта и таки получить какой-то график. Зачастую такие задачи нужно выполнять достаточно много, часто и э, периодически. Поэтому мы решили немножко это дело все упростить и съели основной, основной кусок, который можно было спокойно автоматизировать. Это была готова уже... Это было техническая идея, была первая реализация, но хотелось понять, как это дальше можно развивать, как это можно было проверить с точки зрения бизнеса. И первая проверка такая произошла на Киев Стартап Weekend. Это один из крупнейших хакатонов мира, который периодически проводится в разных городах. Тогда он проходил в Киеве. Мы работали над нашей задачей каких-то там 54 часа, реально мы дву, э, две ночи не спали, и э, результат нашей деятельности стало третье место на этом, э, на этом кокетоне. Поэтому, если у вас есть проект, он готовый, но вы не знаете, насколько он может быть полезен публике, попробуйте его проверить на стартап-хакатоне, вы получите как фидбэк от бизнес сообщества так и доделайте какие-то части а возможно поймете что такие это не имеет смысла дальше после того как мы получили как победили на ну, занятое третье место на хакатоне мы дальше двигались оптимизировали смотрели проверяли и это была все равно все еще идея это не было продукта в августе прошлого года стала эта точка, когда мы поняли, что это продукт, мы понимаем, что у него должен быть такой функционал. Нам необходимо его тестировать на более серьезном, на более высоком уровне. Сразу скажу, что любой ваш проект это постоянные тесты, это постоянное общение с вашими возможными клиентами, это постоянное общение с людьми, которые являются гуру в каких-то специальных областях, и э, у вас должен постоянно быть процесс э, э, получения фидбэков, и э, вы не должны э, э, вы не должны относиться к ним э, плохо, если они будут, там, допустим, отрицательны. Это тоже для вас очень важно. Э, соответственно, э, август мы выходим на э, уже на более высокий уровень мы говорим, что мы запускаем продукт и у нас сформируется команда. Команда состоит как с разработческой части, так и с э, бизнес дев части. То есть бизнес-часть э, нам нужно развивать. Поэтому если вы в команде имеете только разработчиков, обязательно подумайте над тем, что вам нужен кто-то, кто будет заниматься да, бизнес-частью и кто будет в этом очень круто разбираться. Первое мероприятие, на котором мы показали свой проект, это было IDCi. Насколько я знаю, один из призов этого форума как раз поездка на это мероприятие. Поэтому сейчас я расскажу, в чем здесь фишка и как при нем нужно вести себя. Это, одно, это самое крупное мероприятие стартаповской в Украине это аллея стартапов 150 команд, которые отбираются фактически со всего мира. В нашем случае по большей части с снг части, с ближайшей, с Восточной Европы. Здесь есть аллея, здесь есть main stage, где выступают уже именитые спикеры. Здесь есть техническая сцена, где говорят о технологиях, и есть сцена для стартаперов, где сами стартап презентуют себя и выступают э, спикеры которые помогают стартаперам э, стать э, получить дополнительный опыт э, наша команда поехала в таком маленьком составе э, три человека но мы были готовы по э, полной программе э, у нас были готовы э, специальные э, Баннера, чтобы э, отличаться на э, фоне всех остальных стартапов, мы наклеили на наш стендик. У нас были футболки, э, у нас были визитки, наклейки и такие вот коробочки э, для сбора визиток. А, также у нас были конфеты, да, как раз которые э, используются очень хорошо. А вот зайдите к нам, вот можно здесь конфету. А, одна, из, одна из фишек, которые мы не успели, не узнали, это нужно было взять кофемашину. На конференции как такого кофе нельзя было нигде попить, поэтому если бы это была кофемашина, так всегда было много людей. Ваша задача на, этом, на любом из мероприятий — пообщаться с большим количеством людей. Чуть позже я скажу еще об этом. Результат нашего выступления — победа в спецноминации The Best Cloud Startup от компании Microsoft и мы получили 60 тысяч долларов на возможность использования их вычислительных мощностей их сервисов для своего стартапа. Это действительно очень крутая штука, как раз нам такое нужно было. Дальше мы проверяли свою идею, проверяли свои гипотезы на других мероприятиях, в частности, мы поехали на профильную конференцию по искусственному интеллекту обработке данных, где также собрали свой фидбэк. Мы совместно организовали в Одессе мероприятия мы принимали в стартаперских одесских мероприятиях участие и тоже собирали фидбэк и его имплементировали в наш проект. Мы подключились и активно начали обсуждать проект э, с профильным комьюнити, у нас есть в Украине скайп-чат э, по анализу данных и машинному лернингу. Если кому-то будет интересно, я потом вам расскажу, как туда попасть. Э, и в итоге любое ваше, любое ваше участие в конференции — это фактически несколько пунктов. Вам нужно максимум собрать фидбэков, пообщаться с максимум количеством людей. Вам нужно из общения э, попробовать найти какие-то новые идеи, чтобы дальше улучшить э, и, или собрать идеи, которые вы в дальнейшем могли бы э, в своем проекте использовать. Вам нужны новые контакты, вы должны собрать максимум контактов, которые только возможны. Э, это пользователи, возможно, ваши клиенты, это партнеры, и это контакты инвесторов. Так или иначе, вы столкнетесь когда-то с э, той э, стадией, когда вам необходимы деньги на более серьезный рост. И это отдых, любое мероприятие, это вечерние тусовки, вы должны в них тусить, вы должны э, общаться и быть максимально раскованными на них. А, мы прошли этот путь и шли дальше, мы понимали, что мы начинаем очень быстрый рост, и нам не хватает знаний. А, знания можно получить несколькими путями, можно пойти в какой-то акселератор, инкубатор, а, можно самому дальше пытаться учить. Мы выбрали путь пойти в акселератор. Не в инкубатор, а в акселератор. Отличие фактически в том, что акселератор не дает денег, но дает серьезную обучающую программу и серьезную базу контактов. Инкубатор еще к этому дает фактически деньги, но в нашем случае это было не самое важное. Мы выбрали Grosat. В первую очередь из-за того, что у них была очень мощная образовательная программа. Мы прослушали семинары в неделю. Их основной семинар в Киеве проходит на протяжении недели с 10 часов где-то до 5-6 часов. Вы полностью в бизнес-девелопменте, вы полностью в, в IT-предпринимательстве. Вас учат, накачивают и вы прорабатываете свой проект вдоль и поперек. После того, как мы прошли эту неделю, для нас настал период мониторинга, и в результате которого мы должны были показать некий рост развития проекта, что мы сделали и очень хорошо. Следующий этап, третий, на котором мы сейчас как раз находимся, это поездка в Силиконовую долину на месяц и поездка в Европу тоже на месяц это все, эти все расходы как раз на себя берет Гросап. Они нам помогают с контактами, но мы сами тоже очень сильно готовимся и прорабатываем эти контакты. Если вы выбираете второй путь, вы не хотите идти в акселератор, но вы хотите обучаться, тестировать. У Гросапа есть еще отличное, отличное мероприятие стартап-краш-тест, в результате которого вы действительно очень серьезно протестируете свой проект. Он проводится как в Киеве, так и в Одессе его ребята проводят, ну и в других городах тоже есть. С недавних пор Грассавт начал его проводить в Берлине, готовится провести еще этот же краш-тест.